Приветствую всех домашних мастеров и любителей инструментов. В этом видео посмотрим цену на фен для термоусадки винных пробок P&G Lon G 220 вольт 1600 ватт из AliExpress. Заходим на сайт поиск ручных электроинструментов по ссылке под этим видео и нажимаем кнопку «Посмотреть цену». Цена актуальна на 22 февраля 2019 года. Да, такой инструментик как бы нестандартный для домашних мастеров, я думаю, не подойдет. Но разве ли что какой-то дачник может делать вино. Вот, кстати, у меня дядя был, и он делал вино. Да, я тоже пытался делать, но не в таких масштабах. У него был подвал полностью в вине, и такое как бы шампанское получалось у него. Ну, тогда как было? Просто брали и пробки с-под шампанского и бутылки с-под шампанского. Как-то он закупоривал все это дело. И все на этом. Но здесь такой аппаратик, это специальный для восстановления, как бы правильной заправки. Не любительской, а профессиональной установки пробок на вино. То есть это уже такой инструмент как бы специфический и мало кому подходящий, даже очень и очень мало кому подходящий. Но тем не менее я озвучу его стоимость $58 50 центов и платная доставка в Россию $15 11 центов. То есть общая стоимость для России $73 61 цент. Ну вот такой нестандартный гаджет. Интересно, сколько будет стоить доставка в другие регионы. Вот как вы думаете, будет плюс или не будет, а? Вот как-то мне подсказывает, что плюса не должно быть. Ха-ха, вот я и ошибаюсь. Значит, в Белоруссию $14 46 центов. Значит, я мыслю как-то неправильно. Эта штука, наверное, все-таки востребованная. Так, Казахстан. $33 27 центов. Ну и Украина. $15 14 центов. Ну вот такой, как я сказал, на мой взгляд, инструмент невостребованный среди домашних мастеров. Это мое личное мнение. Может, я ошибаюсь, не знаю. Ну вот такой гаджет есть для всех регионов с доставкой. Просто плюсуем к $58 50 центов стоимость доставки. И все. Вы были на канале поиск ручных электроинструментов. Это действительно удобный шопинг для всех домашних мастеров и любителей инструмента. И даже просто профессионалов, винных тем более. Вот как-то меня это радует даже такое, что для такого специфического занятия есть свой инструмент. Да? Ну классно.